чтобы избавиться от полосы невезения, следует читать раз в год на убывающую луну три раза подряд перед сном, стоя под душем. «Матушка вода, чистая струя, золота струя, серебряная, как ты моешь горы, толы и широкие просторы, так смой, сполощи с имя свое называете, уроки, призоры, с ветра чужие наговоры, с белого тела, чистого тела, со ста суставов ломоту, от встречного поперечного злобу, от колдуна темного, от колдуницы черной, от рыжего, от черного, от белого, от седого, от ясных очей, от напрасных речей, от разных речей. Щука-белуга, ты в воде подруга, зубы железные точила, глаза оловянные берегла, во всех водах плавала, укладу их к булату крепкому, синему железу светлому. Да будет так. Это очень мощная чистка от полосы невезения.